Всем привет, дорогие друзья! На связи с вами Анжелика Тучина, врач-терапевт, эксперт в сфере системного оздоровления организма и биохакер. Сегодня я поговорю о таком состоянии, как храп и апноэ, и к чему это может привести в дальнейшем, к каким заболеваниям, и что храп и апноэ может быть одной из первых причин нарушения метаболизма и заболеваний, которые приводят к смертности номер один на нашей земле, так сказать. И начну я с того, что когда пациента что-то беспокоит, что-то болит, он всегда приходит к врачу, получает лечение, выходит в ремиссию и чувствует себя хорошо. Но когда у него появляется храп или апноэ, он очень редко куда обращается и не считает это какой-то проблемой, болезнью. Вообще у нас в России не принято считать это какой-то патологией. А на самом деле это очень серьезная проблема, которая реально может привести к болезням. И сегодня я раскрою в этом видеоролике, почему это важно, почему важно заметить ваше состояние храпа, апноэ и обратиться к специалисту, потому что мы сейчас узнаем. Так вот, храп и апноэ – это серьезное изменение нашего сна. А храп возникает в основном из-за того, что мягкое небо верхнее, оно становится еще мягче, обвисает, и как парусник дыхательные пути частично перекрывает и создает вот такие вот звуковые колебания. А апноэ – это когда это мягкое небо временно прикрывает дыхательные пути, и человек перестает дышать достаточно большой промежуток времени. Так вот, это такие бескислородные паузы, которые дает апноэ. Так вот, начну я с того, что апноэ вызывает микропробуждение в течение ночи из-за того, что появляются такие вот кислородные паузы. Микропробуждение прерывают фазы сна. Я сейчас немножко расскажу, что такое фазы сна и вообще какие они бывают, чтобы у вас было понимание, для чего вообще необходимы эти фазы сна. У нас есть первая фаза и вторая фаза. Первая фаза, она называется фаза без движения глазных яблок. В ней еще есть 4 такие вот подступени. И еще есть вторая фаза, которая называется фазой движения глазных яблок, REM-фаза. В эту фазу мы часто видим сновидения, и именно в эту фазу у нас происходит обработка социальных связей, эмоционального фона и сновидения мы видим, если я не повторяюсь. Так вот, она очень важна, эта фаза, потому что если мозг не перерабатывает эту информацию, эмоциональные переживания, которые были в течение дня, то человек становится эмоционально нестабильный и в дальнейшем плохо контактирует с другими окружающими людьми. Но это не так важно, как важно то, что именно из-за того, что появляется храп и апноэ, эти фазы не могут прерываться и даже выпадать. Вторая фаза может просто выпадать, а первая нарушаться. А в первую фазу у нас происходят все процессы восстановления мягких тканей, органов. И если и там происходят изменения, то и наш организм просто не восстанавливается в течение сна. И вот эти вот микропробуждения провоцируют к тому, что человек не высыпается, и этот недосып, он постоянно накапливается в течение нескольких дней, что может приводить к дальнейшему потом к снижению иммунитета, к заболеванию и возникновению вообще просто обострения всех хронических болезней. Это первое. Второе, апноэ, особенно у мужчин часто, ну и у женщин тоже, может провоцировать частые ночные мочеиспускания. За счет чего? Когда происходит задержка дыхания, нарастает внутрипредсердное давление. В предсердиях, особенно левых, у нас находятся клетки, которые чувствительны к натриуретическому пептидному гормону. И за счет вот этого растяжения происходит, так сказать, запрос почек на быструю фильтрацию. Ускорение фильтрации провоцирует наполнение мочевого пузыря, и мы прям полным мочевым пузырем бежим ночью в туалет, причем не один раз. Если этот симптом еще называют никтурия, когда мы ночью бегаем в туалет. Но этот симптом в первую очередь должен врач исключить сахарный диабет, потому что часто также может быть связано с сахарным диабетом. Но если сахарный диабет исключен, а человек постоянно все равно ходит полным мочевым пузырем, то стоит задуматься, а нет ли у этого человека храпа и постоянного частого апноэ ночного в течение ночи. Это очень важно. И, соответственно, с этим нужно дальше обязательно работать.
Если, конечно же, тут нужно диагностировать, потому что у мужчин может быть еще и простатиты, которые немножко, конечно, по-другому работают. Там моча идет очень мелкими порциями и с сильным натуживанием. И здесь можно всегда поставить разграничение, что это не об этом совсем. Так вот, у мужчины еще нарушение сна может привести к импотенции и нарушению либидо. Ну, нарушение либидо так может быть не только у мужчин, но и у женщин, а вот импотенция у мужчин действительно снижается. Это взаимосвязано, потому что когда человек не высыпается, у него падает тестостерон. А когда тестостерон падает, то, соответственно, и импотенция возникает, потому что тестостерон снижен. И этот порочный круг закрывается. Также апноэ, доказано, апноэ вызывает на кислородное голодание, что логично очень. Если такие паузы, такие вот голодные паузы для мозга возникают как можно часто, чаще и чаще в течение ночи, то кислорода не хватает, и мозг начинает просто разрушаться на фоне этих бескислородных пауз. Начинают происходить окислительные процессы, окислительный стресс и воспаление глии нервной ткани, что может приводить в дальнейшем к дегенеративным изменениям, а в том числе к болезни Альцгеймера, болезни Паркинсона и другим дегенеративным изменениям, деменцию, привести к деменции в целом и к рассеянному, например, даже склерозу. А почему бы и нет? Причин рассеянного склероза вообще очень, непонятны толком, и туда кидают действительно очень много факторов. Вот такие серьезные изменения может спровоцировать храп и апноэ. И это только такие, самые такие важные. На самом деле апноэ и храп может приводить к повышению в дальнейшем гипертонии, к ожирению, потому что мозг испытывает кислородную недостаточность, происходят метаболические расстройства, и организм пытается во время стресса накопить в себе как можно больше жировых тканей. Причина, кстати, апноэ у взрослых – это часто ожирение, особенно ожирение в области шеи, когда это все может действительно утолщать область шеи, сужать эти все дыхательные пути, утолщать язык, и это действительно провоцирует храп и апноэ. Также еще апноэ может спровоцировать расслабление мягкого неба. Такое может быть связано, такая связь, она может быть из-за гормональных дисбалансов, например, тот же тестостерон с эстрогеном, например, падает у мужчин и у женщин, и небо верхнее, оно становится мягче и не таким пластичным. И еще также храп возникает у детей, то есть не обязательно это могут быть взрослые. Также храп и апноэ может возникать у маленьких детей, и там это еще хуже проявляется тем, что бескислородные эти фазы провоцируют тому, что мозг ребенка не развивается в полном объеме, и ребенок может становиться прямо аутичным, то есть зацикливаться на своих внутренних проблемах, не успевать в школе, писаться в кровать, хотя уже например, 6-7 лет. И это действительно очень важно понимать. Так вот, я с вами поделилась сегодня очень важными моментами. Действительно, на самом деле, в некоторых случаях коррекция храпа и апноэ может разорвать порочную связь и привести к улучшению состояния. То есть иногда, порой, когда у человека не купируется длительная гипертония, он весь в ожирении, он не может похудеть, у него появляется уже метаболический синдром, просто, например, изменяя именно работая с храпом и работая с апноэ, можно улучшить его состояние и спровоцировать обратную положительную уже динамику в его состоянии. Именно поэтому я сегодня поделилась с вами этим состоянием, потому что вы должны понимать, что если у вас или у вашего родственника появляется храп и апноэ, то стоит обратиться обязательно к врачу. Конечно же, тут восстает вопрос, к какому врачу обратиться, ведь не каждый занимается в целом храпом и апноэ, и вообще действительно на самом деле в таких случаях нужно проходить сомнологическое исследование, то есть вешать датчики и следить в специальной комнате, сколько у вас дыхательных пауз возникает, чтобы датчиками это все фиксировалось, потому что
тогда уже, соответственно, от этого будет меняться тактика лечения. И поэтому у нас появляются уже сомнологи, врачи, которые занимаются сном и корректируют этот образ сна, лечат храп. Также могут этим заняться неврологи, которые более узкие и интегральным подходом. Также можно проконсультироваться со мной. Я могу тоже помочь в плане, хотя бы направить вас в дальнейшем, что нужно сделать, как помочь себе и как с этим дальше работать. Поэтому я приглашаю всех, не только с храпом, людей на мою бесплатную консультацию по биохакингу, где мы лично с вами разберем вашу причину, ваше состояние и подберем дорожную карту к вашему здоровью через биохакинг. А также у меня есть телеграм-канал, в который вы можете подписаться и получить свои полезные, так сказать, выводы из моего телеграм-канала, использовать это на себе и получать результаты. Я готова с вами прощаться. Всем до скорой встречи, пока и всем хорошего настроения и здоровья.